Никто не говорит вам главного. То, что вы делаете, когда мужчина отдаляется, часто приводит к тому, что мужчина отдаляется еще больше. То есть вот мужчина начинает пропадать, вы по этому поводу как-то начинаете волноваться, вы делаете то, что кажется логичным, стараетесь как-то узнать, в чем дело, это отталкивает его еще больше. Почему так происходит? Меня зовут Евгений Масеев, я психиатр и психотерапевт, я давно работаю в теме психологии отношений. И сегодня мы поговорим о 7 конкретных вещах, которые стоит делать, если мужчина рядом с вами отдаляется, и которые действительно работают, без разных иллюзий и манипуляций. Если эта тема вам интересна, можете сразу поставить лайк под видео, подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять меня, и мы с вами начинаем. Первое, что стоит сделать, если мужчина начинает куда-то пропадать, не увеличивайте частоту контакта. Потому что первое, что приходит в голову, когда человек куда-то пропадает, ты начинаешь волноваться, и вроде бы хочется увеличить количество контактов, чаще ему писать, чтобы вернуть ощущение связи. Но если мы здесь говорим о тревожно-избегающей динамике, то есть когда другой человек начинает отдаляться, ты начинаешь тревожиться и вроде как стараешься его догнать, то понятно, что такая ситуация, увеличение частоты контактов приводит к тому, что человек еще больше как-то отталкивается. Просто прислушайтесь к тому ритму общения, которое между вами есть. И здесь не нужно, с одной стороны, уходить в такой игнор. Не отвечаешь, тогда все, я обиделся, не буду тебе больше писать. С другой стороны, старайтесь, чтобы вы не были таким постоянным инициатором общения. То есть пишите ему примерно с такой же частотой, с какой и он пишет вам, не чаще. Второе, что можно сделать, если мужчина начинает отдаляться, это не задавайте вопрос, что случилось, напрямую и требовательно. Потому что, возможно, мужчина еще пока не готов ответить на вопрос, что случилось. Он не совсем понимает, что случилось. Он находится в своих процессах. Он пытается найти комфортный для него ритм отношений, комфортную дистанцию. Если вы начнете его прижимать к стене и задавать вопрос, что случилось, что происходит, почему ты не отвечаешь, ему нечего на это ответить. Он пока не понимает. И он, соответственно, это еще больше его отдалит. Кроме того, вы таким образом заваливаете баланс значимости. Потому что в отношениях тот, кто больше переживает по поводу отношений, он как будто бы менее значимый. Кто за кем бегает. Таким образом, получается, что вы начинаете показывать то, что вы сильно волнуетесь по поводу того, почему мужчина вам не отвечает. Он, не зная, что вам ответить, еще больше отдаляется, вы начинаете еще больше тревожиться, узел затягивается. В идеале было бы как? Если вы понимаете, что, скажем, в выходные он отвечает вам сразу, а в будни чуть позже, просто заметить, что, смотри, я вижу, что в последние дни ты позже отвечаешь, возможно, у тебя там какие-то свои процессы, тебе нужно больше пространства, пожалуйста. Мне бы хотелось общаться, я в этом заинтересована. Захочешь писать, пожалуйста, пиши. Не хочешь, пожалуйста, мне тоже так, мне хорошо, мне есть чем заняться. Так сказать, не теряя чувство собственного достоинства, вы просто говорите о том, что вы заинтересованы в этом общении. Тоже тут важно не уходить в крайность. Бывает, когда женщина замечает, что мужчина отдаляется, она начинает тоже его игнорировать, куда-то в обидки уходить, специально выжидать какое-то время перед тем, как ответить. Просто сбалансированно. Хочешь общаться, мне это интересно. Не хочешь общаться, пожалуйста, у меня тоже есть чем заняться. Третья важная вещь. В ситуации, когда мужчина куда-то отдаляется, вам важно заполнить освободившееся место собственной жизнью. Потому что он отдаляется, у вас повышается уровень тревоги, и, как правило, этот уровень тревоги заставляет ваше внимание туда сфокусироваться на этом мужчине. Что он сейчас делает? Вы начинаете представлять, что он сейчас делает, исходя из того, что вы знаете о его графике, что он на работе, с кем он там общается. Вспоминайте, что он сказал, а что я ответила, что это может сейчас значить, почему он со мной общается. Эти все такие накручивания, они ни к чему хорошему не приведут, потому что это просто такая сживание собственного мозга. То есть вы в этот момент вы находитесь в тревоге совершенно такой неэффективной. Вы сейчас не можете общаться с ним, он сейчас куда-то на время пропал, по какой-то причине пока неизвестно. У вас есть этот уровень тревоги повышенный, и его важно как-то развернуть в собственной жизни. Что я сейчас могу сделать? Чтобы у вас были какие-то друзья, подруги, не знаю, какая-то деятельность, которой вы можете заняться. Он пока пропал, а я сейчас иду, не знаю, в спортзал или на плавание, или с подругами на танцы. Чтобы у вас была, такой бэкап-план, план Б. Он пропал, а я, тем не менее, не останавливаю свою жизнь, не жду его, я живу свою жизнь. Четвертая вещь. Очень важно не интерпретировать молчание как однозначный приговор отношениям. Так бывает, когда вдруг мужчина не отвечает на сообщение или он не звонит сам, и вы находитесь в тревоге, у вас повышается уровень тревоги, потому что вам непонятно, почему он так себя ведет. Предположим, вы недавно встречаетесь, вы еще не знаете, в каких он процессах находится, вы еще не привыкли к его стилистике общения, но у вас очень много тревоги. И в такой ситуации часто бывает, есть такой большой соблазн решить, что тут вообще ничего не получится. Это конец этим отношениям. Он сейчас с какими-то другими женщинами, или он про меня сидит, какие-то гадости думает, смеется надо мной. В общем,
Очень хочется как бы обесценить весь этот опыт, просто чтобы не сталкиваться с этой вот высокоинтенсивной тревогой. Если вы сталкиваетесь с молчанием, что вообще-то, конечно, никому не приятно, никому такого не пожелаешь, и если это молчание систематическое, то здесь мы можем уже говорить о определенной манипуляции такой со стороны мужчины. Но если это какие-то разовые вещи, и вы понимаете, что вам с этим молчанием сложно как-то вот справиться, то вы можете просто себе взять вот такую вот какой-то поставить срок. Например, до завтрашнего дня я по этому поводу никаких решений не принимаю и предыдущий пункт, занимаюсь какой-то своей деятельностью. Я до завтра просто наблюдаю за тем, что здесь происходит. То есть старайтесь поспешно не интерпретировать молчание как такой окончательный приговор отношениям. Пятая вещь, если мужчина отдаляется, старайтесь как-то вот осваивать навыки самоуспокоения, вместо того, чтобы искать успокоение в партнере. Потому что когда человек отдаляется, первая такая интенция, это спросить у него: у нас все окей? Ты все еще меня любишь, у нас все хорошо. При этом, если человек отдаляется, то в этот момент, значит, ему нужно больше пространства. Ваши вопросы, они это пространство сокращают. И, соответственно, ответ, который вы услышите, это будет точно не тот ответ, который бы вас успокоил. У вас уровень тревоги повысится, вы еще больше будете стараться получить от него этого успокоения. Он еще меньше вам будет его давать. Происходит эскалация и потом срыв. В таком случае очень важно как-то переключиться на себя. То есть, грубо говоря, если у вас возникает вопрос: а ты меня любишь? Переформатируйте его и задайте его себе: а я его люблю? Если у вас возникает вопрос: ну а ты хочешь, чтобы мы еще с тобой встречались? Задайте вопрос себе: а я хочу, чтобы мы с тобой встречались? Да, понятно, что уровень тревоги в этот момент прямо у вас не снизится, но, по крайней мере, если вы будете задавать вопросы себе, то у себя вы можете получать ответ. Да, например, я его люблю, или я, например, не знаю, люблю я его, не люблю, или для меня важно с ним проводить время, но вообще-то не критично. То есть вы таким образом можете немножко тревогу снизить. Ну и, конечно, важно, чтобы у вас были вообще какие-то, знаете, наработанные способы самоуспокоения. Дыхательные практики, там, не знаю, массажи, чтобы у вас был массажист, с которым вы можете в любой момент пойти, не знаю, может быть, медитации. То есть какие-то способы, как вы можете, в принципе, работать со своей тревогой без другого человека. Потому что когда тревожный партнер пытается успокоиться об избегающего партнера, это приводит только к тому, что тот еще больше избегает, и тревога еще больше повышается. Шестое. Если мужчина отдаляется в отношениях, постарайтесь избегать вот этих вот проверок близости с помощью провокации. Часто возникает соблазн у женщины, когда мужчина отдаляется: я вот тоже сама отдалюсь и посмотрим, как ему это понравится. Может, чтобы он понял, чтобы ему было так же тяжело, как мне было тяжело, возможно, он что-то там к чему-то придет. Скорее всего, мужчина отдаляется не специально и неосознанно. Он отдаляется, потому что таким образом он как-то пытается себя успокоить. Он находится в своих процессах. Если он заметит, что вы начинаете как-то демонстративно или так вот, сказать, назло, манипулятивно отдаляться, то это просто ухудшит ваши отношения. Он просто поймет, что как будто бы вам эти отношения не так важны, либо он заметит, что идет какая-то игра, смысл которую он не поймет. То есть ваш вот этот вот посыл, что я сделаю тебе немного больно, чтобы ты понял, как было больно мне, вот другой человек это никогда не понимает. Это так только у тебя в голове, оно ясно и понятно. Для другого человека он видит, что что-то идет не так, что-то начинает как-то здесь еще больше ухудшаться. Поэтому проще всего здесь прямым посланием сказать, что когда ты отдаляешься, мне это неприятно. Мне бы хотелось, чтобы, если ты хочешь, чтобы наши отношения были какими-то более счастливыми, чтобы ты, если отдаляешься, то ты как-то либо предупреждай меня, либо чтобы ты в принципе меньше отдалялся, либо, или прямо сказать о своих потребностях. Я хочу, чтобы мы больше времени проводили вместе. Что мы можем по этому поводу сделать? Чтобы это была не конфронтация, а какая-то коллаборация, сотрудничество. Что мы вместе, вдвоем, как такая команда, можем сделать для того, чтобы улучшить наши отношения. А не входить в состояние конфронтации, когда каждый индивидуалистично так навязывает другому свой формат отношений без особого учета того, что происходит с другим человеком. Так это вас отдалит. Вам важно понять, что мы оба находимся в отношениях, у нас есть разные взгляды на то, как мы в этих отношениях хотим, как проводить время, и нам важно их как-то согласовать. Седьмое. Объявляйте свою потребность четко, без обвинений один раз, чтобы это было ясно и понятно. Часто бывает так, что когда мужчина периодически пропадает, у женщины появляется какое-то количество такого раздражения, неудовлетворения, повышается уровень тревоги, и она говорит о своих потребностях в формате таких претензий. Куда ты делся, где ты пропадал, где ты постоянно пропадаешь. Она не дожидается, когда мужчина может ей ответить. Со стороны мужчины это воспринимается как такой постоянный, такой неприятный какой-то фон такого зудения, что-то она постоянно недовольна, какая-то капризная. Он не воспринимает ваши эти такие раздраженные, нервные претензии как попытку что-то прояснить. Если вы прямо говорите о том, что послушай, ты когда пропадаешь,
Мне важно, чтобы ты потом не объяснял, что произошло, потому что я по этому поводу переживаю, мне это как-то, мне так нехорошо. Если ты пропал, ты потом, когда появляешься, объясняй, в чем здесь было дело, чтобы у нас была какая-то ясность. Вот вы ему прямо один раз об этом говорите, смотрите в глаза, понимаете, что у него там как бы он усвоил эту информацию, что-то он, предположим, ответил, да, конечно, хорошо, дорогая, так и буду делать. А потом просто наблюдаете. Если дальше какой-то эффект есть, какой-то прогресс есть, отлично. Если дальше он также пропадает и также вам ничего не объясняет, просто, значит, вот такие-то отношения, такой-то мужчина. В каких-то он находится в своих процессах, что он не может это как-то отслеживать, либо ему не настолько важны эти отношения. То есть таким образом вы не тратите свое время, не тратите свои нервы. То есть прямо говорите свои потребности и потом наблюдайте за тем, как другой человек, как партнер с этой потребностью, как он с ней обходится. Если вы узнаете себя и понимаете, что у вас есть такой паттерн, догонять отдаляющегося мужчину, вы хотите как-то это зафиксировать и больше так себя не вести, напишите в комментариях такую фразу: «Я больше не догоняю, я остаюсь с собой». Таким образом, вы как бы отреагируете свое намерение изменить свой поведенческий паттерн и больше так себя не вести автоматически. Если же эта ситуация вам более чем знакома, вы понимаете, что это в разных отношениях у вас повторяется уже годами, то, возможно, нужно поработать с вашим этим тревожным типом привязанности, вообще с тем, как вы переносите свою тревогу, насколько она осознаваема. Вы можете записаться ко мне на консультацию. У меня на канале под каждым видео есть ссылка для записи. Я работаю с людьми из разных стран, континентов и часовых поясов. В ходе терапии можно очень внимательно рассмотреть, как работает тревожно-избегающая динамика, потому что часто бывает так, что человек начинает себя как-то вот так вот догоняюще вести еще до того, как он вообще понимает, что произошло. Если добавить немного осознанности к поведению, это позволяет уже потом как будто бы выбирать, как тебе себя вести, и таким образом выстраивать отношения такие, какие вы хотите, а не такие, какие получаются. Также поделитесь, пожалуйста, в комментариях своим опытом. Возможно, у вас была ситуация, когда мужчина отдалялся, вы его догоняли, а потом как-то вот это осознали, перестали догонять. Что вообще было в ваших отношениях? Я вам буду благодарен, если вы поделитесь собственным опытом. Если эта тема вам интересна, ставьте лайк под видео, подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять меня. Берегите себя и своих близких, и до встречи в следующих выпусках.